Ну шо? Поди, соскучились? А куда мы едем? На море. Ой, загрузились по самую крышу. Тему замуровали. Я пристегнусь. Вика уже мультики смотрит. Так, посмотрим, где у нас папа, что он делает. Так. Упаковка. Ай, да, защищаемся от мух, правда, там вся морда уже и так в мухах. Так, ну что, мы выехали на Красноярское море. По традиции заехали на заправку. Папа пошел за кофе. Очереди нет совсем. Замуровали демоны! Его вообще там замуровали, все, он капец, он там надолго. Спасите, замуровали! На, Да. пароль придумал. Так что вот, Ну, ты поехали. В этот раз мы решили поехать недалеко на Красноярское море. Посмотрим либо Приморск, либо Даурское. Вы можете продержаться 5 часов без еды? Я тебе клянусь. Я вот минут 15 не кушал, мне уже плохо. Я чувствую какую-то пустоту на сердце. Ну вот, мы расположились на базе отдыха «Чистый берег» в Даурской. 1000 у нас получилось с машины сутки. Вот у нас там единорог привязан, чтобы не сбежал. Вот такая у нас палаточка. Мальчишки принесли уже дров. Скоро будем жарить шашлычки. Вот палатка, кстати, очень удобная. Нам очень нравится. Вот такой удобный тут тент. 2 входа. Окошки. Вот здесь вот папа прикупил у нас светильничек. Очень хорошо освещает. И здесь вот такие вот 2 комнаты. Вот эти самонадувающие матрасы. У нас 2 двухспальных и 1 односпальный. Докупили уже в этом году. Они очень удобные. Вот этот синенький вообще у нас идет для машины. Очень удобно спать на них. Они мягкие, то есть землю вообще не чувствуешь. Тепло. Прикольно, в общем. Гоу! Вот решили поехать покататься. Вот такой вот тут берег. Вот можно прям внизу поставить палатку. Но нам там в леске намного больше понравилось. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Падение. Раз, два, три, четыре. Раз, два. Мы вчера катались и нашли семью уточек. Такие ярко-ярко оранжевые. Угарь, по-моему, называются. Решили вот, были без телефонов. Вот
уточки, детишки плавают, а родителей мы так и не нашли. Видимо, куда-то уплыли. Для кого-то вот эта вот красота не имеет никакого смысла. А кто-то вот этим всем восхищается, чувствует в данный момент себя счастливым человеком. Насколько я поняла, вообще для нашего региона эта утка очень редкая. Редко здесь бывает, тем более, чтобы она здесь гнездилась. Но здесь вот было 5 утят.